приглашает вас в необычное, можно даже сказать, небезопасное для рассудка путешествие. Если вы хотите побывать там, где не ступала и не могла ступить нога человека, попытаться ощутить то, что принципиально невидимо, вы на правильном пути. Маршрут лежит в другие миры, но в то же время находится рядом. Возвращение нормальным не гарантируется. Испытываешь, покинув таинственный мир, чувство своего единства, неразрывной связи с космосом. Все вокруг нас, от атомов и молекул до звезд и галактик, вся Вселенная, наш мир, да и мы сами, оказались комбинациями волн, гипотетической структуры таинственного эфира. Каждый из нас целая Вселенная. Пора возвращаться назад.